Вот как у нас. Ну, тут меня не сильно натрусило на моем участке. Елочки. Нормальненько как бы. Ну, ветерок же трусит. Натрусила. Вон же банка лежит. Вот это пиццо попил, бросил. Ну, короче, бросают. Завтра убирать надо будет. Елки сыпятся. Елочки сыпятся. Ну, а что делать? Ветер и дождь вот так. То идет, то не идет он. То идет, то не идет дождь. Вот такое насыпало. Насыпало. Ну, буду. Вот тоже у меня участок вот этот. Ну, потихонечку завтра выйду, поубираю. Дождик опять моросит. Это нормально, зонтик не взяла я. Ой, смотри, как натрусила. Вот. Смотри, завтра убирать сколько. Капец. Смотри. Офигеть. Видишь, сколько мне убирать. Натрусила. Ну, что делать? Завтра придется убирать. Но сегодня бесполезно убирать, потому что он метет все, ветер вот этот. Все метет. Поэтому бесполезно все убирать сегодня. Ну, елки натрусили. Ну, смотри, сколько натрусила мне. Ой, придется. 6 домов. Вот 6 домов надо убирать. Обалдеть. И везде трусит. Вот, поставь. Вот так. Натрусила. Все. Ну, вот. Представь, сколько натрусила. Бумаги. Вот такие дела. Уборки дофига будет завтра. Дофига. Ну, что делать? Ничего не сделаешь. Здесь-то посмотреть, может, здесь более-менее у меня. А здесь вроде более-менее, гля. Это вот тут. А дальше, гля, ничего. Ничего. Вот эта территория моя. Участок мой какой надуло. Понадувало как. Смотри. Вообще. Ой, завал. Вечер какой дует, для. Смотри. Ты видишь, что делается? Ну все. Сейчас отправлю. Кошечка, мяу. Ты что плакала? Детей нету. Дети потеряла. Где-то кошечек нету, детей позабирали. Вот, пожалуйста. Вот. И что делается? Ты видишь, что делается? Мама мия. Вот так. Вот тебе ветерок. Дождь, ветер. Все надуло. Вот. Завтра надо все это вычухивать. Еще не, хоть бы завтра ветра не было. А то будет ветер, то. Ну, вот, что делается. Угу. Вот так. Вот. И за домом там. За домом тоже там убирать надо. Но это уже завтра приду. Будем убирать. Ой, это плачет. Где-то дети ее потерялись. Или позабирали, или что. Кошечка ищет своих маленьких детей. Ну все, мои хорошие. Все, буду закрываться. Пока. Что показывать? Вот показала, какой срать завтра убирать. Ну, там тоже, гля, понакидали. Ой, я не могу. У меня стол здесь стоит. Мы в пятницу пришли убирать, а там на столе понагадили. Это ужас один. Ну, я не стала убирать, он еще даже лежат. Ну, пусть лежат. Ну, все, мои хорошие, закрываюсь. Пока-пока.